трудно переоценить значение работы энергетиков, чьим неустанным трудом создается одно из самых необходимых благ – тепло, которое обеспечивает комфорт в домах, школах, больницах и офисах. 22 декабря они отмечают свой профессиональный праздник. Уже много лет накануне этого события проходят матчи по мини-футболу среди городских ресурсно-снабжающих предприятий. Вместе с болельщиками за ходом игры напряженно следили Юлия Барабан и Александр Николаев. День энергетика это праздник всех работников энергетической отрасли. На спортивной арене встретились три команды манчегорские электрические сети, манчегорская теплосеть и Мончегорск водоканал. Перед началом матчей своих работников с профессиональным праздником поздравили и поблагодарили за тяжелый труд руководители предприятий. Почетным гостем соревнований стал заместитель главы администрации манчегорска Владимир Ливден. хорошей традиции отмечать этот праздник именно соревнованиями. Ресурсники всегда поддерживают инициативу. В мою бытность, работаю я почти пять лет, это уже пятый раз проходит турнир. И до этого было, поэтому это, конечно, радует, что, в общем-то, помимо того, что заниматься работой, еще и уметь отдыхать. В общем-то, это отдых, это общение, скажем так, да, какой-то соревновательный дух, такое, значит, стремление к победе. Ну, это радует, приятно Почему мини-футбол? Все просто. Самый распространенный вид спорта. В конце концов, зима, а померзнуть ребята успеют еще и на работе. Помимо общего числа человек в команде, всегда есть люди на скамейке запасных. Дефицита игроков среди сотрудников энергетической отрасли не бывает. Это уже третий раз. То есть уже третий раз участвую. И вот постоянно такая энергетика. Все это прочувствуется. Прям... Все, все вверх. Все не знаю даже, как это сказать. Но почему в командах одни мужчины? Полагается так, что и женщины выбирают такую профессию. В нашей специфике работы получается, что работают люди на, это, с, труб, с трубопроводами больших диаметров. И, ну, женщин там нету, да, есть допустим, некоторые это, аспекты работы, где это можно работать женщинам, но это машинистами, а так операторами, а так в большинстве своем нет. Ну, Нужны тяжелые условия труда и нужна мужская сила. Именно эта прекрасная половина человечества, что не работает в тяжелых условиях, свободное время дома не сидит. Поддержать и подбодрить команду считает обязательным. В данном случае команду Манчегорского доканала. Болею за предприятие, потому что очень его люблю. При этом как бы и сама иногда играю в футбол. Даже когда происходит тренировка, то есть я выхожу с ними иногда попинать мячик. В результате на первое место мячик напинали электрические сети. Второе у работников теплосетей и третьими стали спортсмены мончегорск водоканала.